Всем привет, с вами Андрей. Сегодня буду играть в Майнкрафт. Я в прошлой серии сделал ферму резины. Я там сделал ее кругом и больше это деревья насадил. И, и сейчас увидим, сколько у меня там резины. Я от нее даже не смотрел. Ого, сколько резины. Страктор, что он тут скажет мне. Вот а только что попал латекс. Э -э, в прошлой серии я здесь такой проводил провода, но я э -э, провел ее по-другому. А, долбанный песок. А все, провода, и они так пошли там. Я так сделаю все нормально ну, в этой серии я хочу сделать э, ветрогенераторы но я хочу сделать два штуки чтобы больше энергии было сейчас приступим их делать так Давайте они кинетически. А, это по-английски. О, мне нужен вот такой два штуки и вот такие два штуки. И если два штуки, то я пойду считать. Четыре. Ч, четыре, восемь. Восемь. 10 блоков нужно должно хватить на 10 блоков Но мне хватит только что еще и третий блок Так, сейчас а, это не компрессор я этом надавливали его. Все, нужно все остальное отключать, чтобы энергия была. Короче, отсюда все нужно забрать. И компрессор нужно включить. Я сейчас, наверное, сделаю что алмазы были у, у меня уже есть 6 14 если в компрессоре переделать сейчас одним покажу только мне нужна энергия так, 5 есть чтобы хватило энергии И, мне кажется не хватит нужно генераторы запустить ну, здесь на улёвне. Ну, сюда, сюда. Видите, я один алмаз выходит. Ну заложу все -таки все. Так, 8 есть стержни. В принципе, можно все назад оставлять. Сюда. Так, 8 стержней, И мне еще два нужно. Вс. Это есть. И теперь нужно железо все остальное набрать. Отсюда беру железо. И отсюда. О, у меня один основной корпус механизма есть. Это хорошо. Еще один нужно скрафтить. И сколько... Да, Не, нужно еще три скрафти. Или демонтировать эти два генератора. Я буду все равно же больше она Ну, демонтируйте эти два генератора я. Так, на чем я остановился? Мне нужно. нужно, нужно железо. Молоточек мне нужен. Молоточек. очень много о здесь один есть кто Не. нету у что ли о, как плохо нужно пойти по дереву короче я сейчас э, поставлю на паузу скоро туда добью заберу дерево рублю ну, видимость через раз, два, три. Так, я вернулся. Я нарубал сколько 10 дуба. Сейчас переработаю доски. И половинка будет меня палками. Потому что очень будет. Но а как видите, у меня 14 алмазов. Все это получилось. Обсидия. как видите, там еще сундуки сколько угля я переработал его для этого угольных шариков и компрессор сейчас положу и компрессор работает так мне нужен основной корпус механизма еще один а, точек я что то поставил 1 2, 3, 4, 5 6 это есть не было штуки один два один два все я сделала кинетический ветрогенератор это mm -hmm. это туда буду роторы ставить ай будет у меня кинетический генератор нужно электромоторы о у меня есть как раз сколько там а нет подождите у меня аж должно быть еще штука я помню. Они есть два. Два есть. Это хорошо. Значит, еще два нужно скрафтить. А и олова нужно взять. насколько меди и олова здесь. Так, олова раз два. Раз два, раз два. Угу. Меди возьму. Так, и мне нужно, нужно, нужно. Что мне нужно? А, мне нужно скрафтить это. Электромоторы. Мне нужно два штуки скрафтить. Это есть. А есть. Все, есть два электромотора. Стержни есть. Два. Что? О, я неправильно посчитал. А, да, мне два стержня за его Я неправильно посчитал, простите. Так, мне нужно ключа скрафтить, да, ты скоро поломается. Так плохо, что он поломается. Демонтирую этот генератор. Это генератор, демонтирую этот генератор, демонтирую. Ну, все, у меня твой ключ сломался. Так, что мне еще надо? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 использую. Сейчас молоток сломаю. Да, плохо. Не забыл. Так, тут будет прокатка. Так, еще мне что нужно? Моторчик Е, это Е. Все, Е, только не хватает этого подождем все есть это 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 и это все это есть и нужно еще скрафтить железные лопасти но все равно придет и на молодой Это есть кузнечные молоток Угу, это я кусачки есть. А, а, зачем они? Так, мне нужно 6. 6 4. 4 24, 24. 24. Это это железные лопасти. Хорош. И два, три, четыре. Так один есть. Теперь мне еще один нужно. Так еще крафчу я. это есть еще, еще одни и это о все хорошо все скрафтил я теперь нужно забраться на очень большую высоту очень большую высоту да мне нужно взять резину чтобы изолировать еще провода там есть сценарий, есть так стак резины будет достаточно так изолирую я провода еще 42 потому что очень большая высота будет так у меня есть при себе блоки какие-то так чтобы не падали есть доски М -м -м -м. Не, еще копаю песчаник короче проще чтобы я не хочу копать. Ну-ка возьму я там. там, где карьер копает. Здесь должен быть песчаник, песчаник. Ну, как бы земля. Но все равно же не падает. Заберусь прошло вверх только это очень долго будет это и ставь все один это очень долго <с> о нормально только что было мне нужно здесь 160 и высота 170 чтобы нормально все было Слушайте, давайте я поставлю на паузу. Доберусь до этой высоты, потому что это долго и нужно. И я сейчас ставлю на паузу. Доберусь до 170 высоты. И, и повью. Ну, раз, два, три. Так, у меня еще немного осталось. То есть до 165. -й. Да, О, Ха. классный вид отсюда. Только опасный. Так, где нас север, север, север? Там север. Так, это кинетический генератор. Нужно ставить. Здесь блок поставлю. Боже много. Э, только не упасть. генетический генератор. И еще нужно землю поставить. Так, это точно так как надо стоить. Увижу. И нужно еще синтетический ветрогенератор поставить. Сюда в лопасти ставим. Слабый ветер. Энергия сюда. Нет, не идет. Стоп, идет энергия. Да, есть здесь. энергии. Значит, правильно поставил. Выход 203. На это будет мне споживать очень много приборов. Так, нужно еще ставить. Так, 10 блоков отойду.

я Подождите, простите, у меня отвлекли. Так, э, а, да, мне нужно поставить этот генератор. Так, ставлю я у него ротор. Слабый ветер. Заполняется там заполняется да здесь майже же все заполнилось о подождите у меня сколько там алмазов о я могу сейчас прям скрафтить мфе мне как раз хватает алмазами скрафтить мфе я думаю эта серия сделаю немного длинной МФЕ поставлю здесь, наверное на ну, не знаю, ну и там поставлю, короче, МФЕ. Yeah. Uh -huh. сколько мне там по алмаз? 14 um, алмазы дробиться мне нужно. А, алмазные блоки нельзя дробить. О, а, не уаля алмазы не нужны. Это все света вставляет. В общем, а ее не вижу я. Да ее компрессия. А ну-ка, что там с род... грудой. Так, что еще сейчас буду делать? Тем угу. Печка работает, компрессор. О, компрессор все уже сделал. 30 получилось. Жатый. Еще три алмаза будет. О, эти три алмаза я по беру, чтобы сделать алмазный бур. О, точно, пока у меня дробится алмазная пыль, это очень долго. Я сделаю себе бур. Бур. Буран. Во алмазный бур есть. Да, вообще алмазный бур, только мне нужно заготовить. А я просто ценник бур сделаю. Мне нужен электромотор. Так, элект... электромотор не проблема. Так, мне действует электросхема была. Да, все, одно я сделал. Осталось электромотор. Электромотор. Вот Бат... три аккумулятора, это несложно. Раз, два. Один, два, три. Три аккумулятора сейчас будет. Так, кусачки. Ой. Ну так, это, суда. это суда. Что сюда. Это сюда. Что это сюда? у меня нет красной пыли. Так, всегда будет при себе носить красную пыль. Раз, два, три. Раз, два, так, это... Все, это есть. Все ингредиенты есть. Ой, не все. Теперь нужно мне 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. У меня кусачки сейчас поломаются. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Угу, это есть. Сейчас будет электромотор. Вот так, это... Это нужна пластины все, электромотор есть все есть, у меня сейчас только сделаем оболочку и сделаю еще один молот и один, два, три, четыре, пять, шесть шесть так это сюда это сюда, это сюда, это сюда. Так, где аккумуляторы? А, все аккумуляторы. Все, все. Агрегат есть. И шахтерский бурзей. Все, алмазная пыль у меня есть. Теперь делаю, так я. Компрессор, Угу, mm -hmm. Это сундук. Mm -hmm. Компрессор один есть. А тоже мне нужны золотые провода. Золото, золото. Ну два хватит не золотом. Вот и пластины и кусачки, кусачки. Просто норма. Вот и провода. Есть еще один кристалл есть. О, меня там еще корпус механизма нужен. а так еще один кристалл есть еще один остался это то есть мы получается один энергетический кристалл все есть ставлю это сюда это сюда это сюда я корпус механизма и провода вот я все, я скрафтил. Амфе. Yeah. Теперь мне нужен ее деньги. Где-то так поставить, чтобы ее легко. Точняк. Ай, блин, чеки в компози. Ой, ну, давай. О, Ого, быстро заряжайте ветрогенераторы. Не зря я эти два генератора использовал. Для этих ветрогенераторов. Я 30 тысяч. Позаряжу я бур. Хилонька. Стоп. Портал у меня не получится сделать. Походу наши обсидиан использовал да, тут, здесь у меня обсидиан города был о обсидиан о как раз обсидиан хорош еще построю я сейчас портал ват я ее поставлю ну, прям здесь поставлю Один, два. Один, два. нужно ее поджечь Грюк классный сундук просто сам себе открыт угу. Угу. это еще а в следующей серии я буду издевать посветящую пыль и делать реактивный ранит Господи, уже сколько нарин. Немало. Немало. Так, сколько у меня алмазов? Всего три алмаза. А, жалко. Mm. О, и здесь мой еще шахт э, это этот, как его там добыл три алмаза. Неплохо, неплохо. Я думаю, на эту серию мы закончим. На этом серию я закончу. Всем удачи. И подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока.